Значит, сегодня, сейчас мы наблюдаем с вражеской территории сепаратистов. Произошли, блин, несколько выстрелов, блин, с гранатометов, блин, и тяжелой артиллерии, блин. Наши блин, подразделения, находящиеся на блокпосту, до последнего не открывали огонь. Блин. Но после того, когда сепаратисты блин, стреляли практически передовую все, сейчас вы видите, работает их техника, наши военнослужащие блин, наносят блин, упредительный блин, ответ, упредительный огонь, для того, чтобы не дать возможность развернуться блин, силам, которые на сегодняшний день укрепились. Вот здесь, в районе Семеновка. По данным разведки, блин, работает, блин. Подразделения автоматических миномет, минометов блин, работает блин, АГСов, АГС, которые периодически меняют свою позицию. Блин. Мы с вами находимся в том месте на передовом, где, по крайней мере, на сегодняшний день блин, перемирие не соблюдается. Не соблюдается со стороны сепаратистов. Блин. Наши военнослужащие, наши подразделения специально, которые здесь находятся, до последнего не открывают огонь. С того дня, когда было провозглашено перемирие. Сепаратисты не придерживаются перемирия. Они каждый день на протяжении трех 4 дней продолжают нас обстреливать. Я слышал, что тут урамины. Видите, вы сразу вы можете увидеть огонь со стороны сепаратистов, скажем так, с СНТ, с, с... с... МЕЛКО. И уже в протяжении дней, как бы, с дня провозглашения перемирия они Каждый И день продолжают нас То есть, Я обстреливать. так понимаю, что никакой договоренности о перемирии на сегодняшний день не существует. Нет, они постоянно нас провоцируют, но на провокации мы не подаемся. То есть они по нам э, время от времени проводят огонь, но мы на их провокации я не слышали. Смотреть о станок которая в районе, в районе завода из селе Славянка. Сережа, утром это сегодня ну, утром с 3 утра э до 9 утра. Моя Сегодня 23 числа 23. 06 2014 года около 8 часов 15 минут прозвучал первый выстрел снаряд ушел где-то метров 300 от нас после этого я так понял был корректировщик и начали снаряды разверяться на наши пушки, где сидели ну, грубо говоря нас называя черти которые наблюдали за происходящим выстрела было, было около 5 орудий, где-то 80 миллиметровые снаряды. Залпа было да? не было лёкоть, ну 80 миллиметровая это минометы, 80 где-то миллиметровые. Сначала один, потом подкорректировали и по нашей пушке начали, вернее высокие начали стрелять. Было около 6-7 залпов из 5 орудий. Да, кроме тебя там пострадал? Нет, а номер, остальные, есть, вернее, я лежал дальше в секере, я находился там. У меня я а после этого все укрылись вокруг. Больше никого пострадавших не было. Я обстрел длился в сколько? Около, говорю, 5 залпов и 6 орудий. Около 10 минут максимум.